привет! С вами Ярослав. В этом видео я вам покажу, как собирается модель светозвуковые эффекты. Для этого мне понадобится провод на 6, модуль голосового управления, динамик, провод на 3, батарейный отсек, выключатель, провод на 7, провод на 2, провод на 2, подставка для бегающих огней, провод на 2, провод на 2, провод на 3, и осталось только собрать бегающие огни. Все готово. Но и это еще не все. Можно изменить эффект так, чтобы он стал падением слезы. Для этого нужно прикрепить к проводу номер 3 провод номер 1 и прикрепить его на модуль голосового управления и подставку для бегающих огней. И падение слезы. С вами был Ярослав. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока! До новых встреч!